в Украине, при этом от Полонского. Путлеровцы довольно сильно рассердили Марин пен Значит, что они сделали? Они сделали бяку большую, подставили ее. Они на страничке МИДа Российской Федерации разместили фотографию Марин Лепен с поздравлениями в выборах и так далее, и так далее, в победе в выборах и так далее. Что страшно разозлило саму Марин Пен. Она сказала, что она не просила никакую Россию размещать ее фотографии на мидовских сайтах, что она считает это провокацией, что она считает это все работой против нее. И она вообще выразилась в таком плане, что если бы они хотели моей победы, они бы такую гадость не публиковали. То есть, ну, посмотрите, до чего дошел российский мид. Что любой европейский политик, даже такой, как Марин Лепен, считает оскорблением для себя быть размещенным или размещенной на любом информационном, официальном информационном ресурсе Фашистской Федерации. Представляете, для чего они захотелись? Я думаю, что если бы, вот, например, ту же Марин Ле Пен разместили на информационном ресурсе, скажем, вот Гвинея Бисау, она бы на это отреагировала как? Никак. Ну, им было все равно. А с Россией нет, нельзя, потому что ну, это, это мувитон. В России на сегодняшний день это изгой полнейший, абсолютнейший. Вот. И более того, она сказала, что мы уже более чем четко и понятно высказали, как партия, более чем четко и понятно выразили свою поддержку Украине и свое порицание действий России в Украине. То есть вот эти вот все, знаете, ожидания. Я вам серьезно говорю, не будет никакого крена в сторону России, со стороны Франции, даже если премьер-министра назначит вот ее партия, партия Мари Ле Пен. И ее папа, понятно, Жан Мари Ле Да, то есть не будет никакого колебания. Как вот все в отношении Украины, как все было, так и осталось. Очень серьезные изменения будут у Франции там во внутренней политике, понятно, там особенно что касается иммиграции, вот этой всей вот истории да, тут будут очень серьезные изменения. Что касается Украины, изменений не будет, либо никаких, либо они будут самыми минимальными. То есть в этом плане можно быть спокойными. Еще раз скажу, что меня просто порадовало просто, да, более того, это все она высказала не где-то там, она, это интервью, там официально, корреспонденты ее начали спрашивать, а как же так, а что же у вас так, это самое, видите, какая у вас поддержка там на России и так далее, ну и она, как говорится, тут ее прорвала, она уже не хотела слушать ни про какую Россию, ничего, сказала, что, что... Ну, она так не говорила, но весь смысл ее высказываний звучал следующим образом, пошла эта Россия к черту.